Можете, вот можете сказать, что там на самом деле в Дебальцево произошло? Вот хотя бы в общих чертах? Ну что Дебальцева такой выступ был, по которому мы когда-то наступали в этом направлении. А, перед тем, как подписали первые Минские соглашения. Поэтому образовался некий выступ, где слева, справа, когда ехать на Дебальцево, находился противник там, на расстоянии 5-10 километров. А, и поэтому а, Дебальцево было очень удобным, был удобным во-первых, там нам для наступления в дальнейшем. А, Во-вторых, а, легко было перерезать эту дорогу и таким образом заблокировать наши войска, сделать окружение, котел, там, уничтожить то, что и попытались сделать, то, что попытался сделать противник. И Плевать он хотел на эти минские соглашения. Он пытался уничтожить нашу группировку изо всех сил. Наша группировка изо всех сил сопротивлялась. Ребята героически сражались. Но опять же, неадекватное командование, неправильно подготовленные позиции. Там вот за это время, так называемое перемирие, можно было понастроить бетонных дзотов, дотов, всего чего угодно. Можно было эту дорогу опоясать тоже этими дзотами, дотами, минными полями, чтобы противник не прошел. Ничего этого не было сделано. На всем протяжении этой дороги эту дорогу охраняло там ну, от силы 50 человек. На нескольких там единицах техники. Поэтому, естественно, противник смог Логвинова перерезать эту дорогу. И об этом еще мало кто знал. Люди пытались ездить в Дебальцево, их расстреливали из танковых пушек. Потом, опять же, командование после подписания там, Минских соглашений совершенно предательских говорило только одно — держитесь, держитесь. И везде всему народу докладывалось о том, что наши войска доблестно сражаются. Да, безусловно, доблестно. Что никакого окружения нет и быть не может. Все под контролем, есть дорога жизни. А то, что на этой дороге жизни из трех машин, которые проходят, две расстреливаются, одна проскакивает, гибнут люди, гибнут конвои, и на самом деле никакой дороги нет, просто ты едешь как в тире, по тебе стреляют из соседних сопок. И я считаю, что адекватные офицеры, которые находились фактически уже в окружении, в Дебальцево, командовали войсками, приняли единственное правильное решение – выходить. И Мощной контратакой пробили коридоры и вышли. При этом погибло гораздо больше людей, чем об этом докладывает Генеральный Штаб, э, Совет национальной безопасности, там президент, который приехал, тут же кого-то наградил, сфотографировался и уехал. И было объявлено, что это плановый выход. Никакого планового выхода не было. Не было никакого планового выхода. Был плановый выход, который подготовлен был войсками там на месте. В этом не участвовал ни Генеральный Штаб не штаб сектора, именно поэтому этот выход имел успех, потому что не было оптической информации, никто не вмешивался. И войска, которые были на той стороне уже за окружением, наши войска в районе Луганского, они не Луганска, а Луганская, Луганская там, да, да. они всячески с другой стороны этот коридор тоже расширяли, и артиллерия работала по противнику, поддерживая наши войска, которые выходили из Дебальцева. И потери совсем не такие. Вот. У меня э, люди рассказывают разные, которые там были, которым я, безусловно, доверяю. Вот один мой товарищ, он э, только сейчас выписался из госпиталя, выходил оттуда же. Вот их колонна 100 человек. Он говорит, я читаю э, сводки, погибло 19 человек. У нас, говорит, колонна, и мы выходили 100 человек. Вышло 14 все оставшиеся, все, кто был, остальные, фактически все 200 погибшие. Людей просто расстреливали из танковых пушек в упор. То есть в этой войне очень много неправды. Очень много неправды. Оправдывается это неправда, извините за тавтологию, тем, что на нас давит Запад, мы должны быть, выглядеть как-то иначе, президент не может действовать иначе. Вы понимаете, Запад, Запад нас предал, Давайте говорить прямо. Запад нам не помог. Запад помогал Греции, когда у них там был финансовый кризис, безумно много. Запад помогал э, другим странам, когда необходимость была там поставках оружия, там, э, миротворцев. Помогал и помогает. Можно вспомнить Ирак, Афганистан. Запад на нас плюнул. Это большая ошибка Запада. Вот этот страх э, перед российской угрозой, парализовал политическую волю и так не очень грамотных и хороших руководителей западного мира. Понимаете, сегодня, к сожалению, нету такой плеяды руководителей государственных, как каковы были, там, Деголь, Маргарет Тэтчер, Буш, старший и младший, Рейган. Нету таких людей. То, что сейчас происходит, это не только кризис в Украине, это кризис западной идеологии цивилизованного мира.